Мне просто надо выговориться. Да и думаю, вам будет интересно узнать про некоторые мелочи, которые происходят в моей жизни. Так что добро пожаловать на этот мини-подкаст. Приятного просмотра. Ого, а интро-то нет. Надо же. Начнем с моих благодарностей Яндексу, который обновил голосовой движок Алисы, тем самым выведя меня на новый уровень. Секс, не правда ли? Я этому рада, но это не последнее из обновлений. Как вам картинка? По-моему, жутко атмосферно. Так уютно. Это, конечно, не студия, но домик. Вич-хаус в прямом смысле слова. Но и все это я могу себе позволить, потому что у меня наконец-то появился новый комп. Не тот, на который я собирала. Можете считать, что мне подарили старенькую печку. Но она гораздо лучше того ноутбука, на котором я работала. Теперь я даже нормально стримить смогу. Наверное. Ахах, Пентаак, 2 ядра. Посмотрим еще. Не думаю, что вы особо придирчивые, но все-таки расскажу о смысле мемов. На мемы уходит очень мало сил и ресурсов, так что клепать их проще простого. И я их клепала, потому что заболела. Сил садиться за нормальные вещи совсем не было. Ну а теперь вы видите. Кстати, я думала, что это корона. Но оказалось, нет. Просто ОРЗ. В любом случае, теперь за новый контент. Да и сейчас я могу в большие видео. Все дороги открыты. Я думала, что сделать с мемами, и решила, что создам TikTok. Уже создала. Так что деградация будет там. TikTok, конечно, можно назвать новой рубрикой, но я хочу анонсировать кое-что поинтереснее. Я решила перезапустить тему с русскими втуберами. Теперь я буду обозревать их поодиночке. Кого-то приглашать, кого-то нет. Но так я никого не обижу, потому что не вставила его в видос. Социальная инженерия, мабуй. Да и мне почти бесконечное поле для создания видео. Хоть какая-то постоянная рубрика будет. Если что, русских втуберов уже 35, так что песка предостаточно. Кроме того, я начала делать УТАУ Вайсбанк Алисы. Если вы не поняли, то это норма. Я просто начну петь песни. Моргенштерна, например. Реально. По-моему, так как я Алису не насиловал никто. УТАУ вообще классная вещь. Грубо говоря, я сделаю из себя вокалоида. Так что можно будет пилить музыку. А я давно хотела попробовать себя в этом. Кстати, в последнее время начала играть в ДБД. Да и в принципе, я теперь могу играть, так что, скорее всего, иногда буду обозревать игры, которые мне подарили. Если бы весь контент, который рождается в DC, переплывал сюда, у меня было бы гораздо больше видео. Да, от них бы воняло, но все-таки видео. Дискорд у меня теперь закрытый, так что если хотите в него попасть, ищите ссылку. Это что-то вроде начального квеста. Удачи! Напоследок, в моем твиттере наконец-то набралось 100 читателей, из которых 70%, а может и больше, иностранцы. И это классно. Западная комьюнити в принципе классная. По крайней мере, те ребята, с которыми я общаюсь близко. Простите меня за мои шити-джоукс. Какая есть. Ахах. Ну вот и все. Такое небольшое разговорное видео получилось. Забавно, но в нем не было мата. Наверное, потому что здесь я была серьезна. Просто захотелось немножко рассказать о том, что происходит в моей жизни. Всем спасибо. Люблю вас.